Приветствую вас на канале Потоки Вселенной. Перемены — суть постоянства, постоянство — суть перемен. Жизнь течет, все меняется, пока мы живы, всегда что-то входит новое, что-то уходит. Смотрим, какие перемены на дороге. Сейчас я вашу сигнификатора вашего найду, что у вас сейчас происходит. Будем смотреть, чтобы вы поняли ваш, не ваш расклад. Ищем постоянную женщину. Вы сами для себя постоянны. Смотрим, что вас будет окружать на сегодняшний момент, чтобы вы могли узнать себя или не узнать себя. Так, что-то вы далеко. Какая у вас жизнь насыщенная? Сколько в жизни произошло? Девчонки с опытом меня смотрят. Даже если вы молоденькие, тут в жизни у вас очень многое уже было. Кто-то даже уже замужем был, но в серьезных отношениях точно здесь были люди. Ой, вы тут в самом конце у меня. Ничего себе. Девочки, какой опыт громадный. Ну какой опыт. Вы посмотрите, что в самом конце. Последняя карта это вы. Последняя, как? Как такое вообще? Ну вот как вот карты гадают, да? Это вы стоите, вот у вас, смотрите, у вас прошел этап какой-то очень сложный. Огромная мудрость, вы изменились. Вот смотрите, вся колода вышла, вся. То есть у вас какой-то вот жизнь до и жизнь после. Вот это всем говорю, без разницы, сколько здесь, сколько вам лет, без разницы. Даже если вы совсем юная, но что-то вас изменило напрочь. Вот с этого момента, вот вы сейчас смотрите, вы какую-то гору преодолели. Стали, ну совсем, я не знаю, сила духа выросла, мудрость, благородство. И оно теперь с вами навсегда. Вы приобрели громаднейшую силу мудрости и благородства. Никогда никому, извините, гадости не сделайте, не причините после того, что вам пришлось пережить здесь. Ой, какие, ну, у меня вот, девочки, я серьезно говорю, у меня первый раз так выходит, вот, ну, карты всегда, я говорю, нет вообще никогда одинакового расклада вообще в природе. Давайте-ка смотрим, что здесь у вас было такого, что вы преодолевали. Так я говорю, вы с одного, вот на одном, вот ваша жизнь с одной стороны, и вы перешли на другую. А что там, куда вы в какую пропасть могли упасть? Ведь вы могли где-то по этому пути, и кто-то не решится вообще пойти, потому что страшно идти над пропастью. Сзади стоит башня. Это можно всю свою жизнь потерять, всю стабильность потерять, да, рухнуть просто, или приобрести стабильность, да, здесь одну стабильность, потерять то, что вы долго что-то строили, и там что-то новое приобрести. Но ведь для этого надо перейти. Это, представляете, вы на что-то решились. На такое, где вы выросли, на какой-то такой подъем. Но на пике этого подъема вы поняли, кто вы. Понимаете? Смотрите, какой опыт. Вот даже если вы молодая, здесь карта взрослого человека, мудрого и очень-очень благородного. Может, у вас, может быть, у вас даже предки какие-то такие есть благородные. Вот своим преодолением вы, вот зов крови, да, вот этого, вот стать каким-то таким человеком. Что еще у вас в жизни? Вы тут оглядываетесь в свое прошлое, но видите это как ценнейший опыт. Понимаете, вы не видите этот кошмар, который здесь происходил, да, куда-то в огонь, в бездну, в ад можно было упасть просто, да, там в какие-то дьявольские зависимости, привязки, вот через что вы там шли, да, какая там магма внизу вас кипела, где было страшно провалиться, да, но вы смотрите это как опыт. Понимаете, и вы выросли в нем духовно, потому что здесь только духовный человек может быть именно с такими картами. Смотрите, а у вас удачный период в жизни начинается.
Удачный период жизни начинается, хотя вы все еще смотрите на свое прошлое, но относитесь к нему уже очень по-другому. Не с таким кошмаром, страхом, это невозможно сделать или что-то такое. Вы смотрите совсем по-другому. Смотрите, жизнь. Вы, может быть, пока сейчас не замечаете мелких. Вот это вот карта клевера. Это карта мелких каких-то удач. Может быть, вы их не замечаете еще, потому что вы от них отвернуты, да. Здесь вот какие-то встречи могут быть, люди, которые вам встречаются, информация, которая идет, небольшие деньги, небольшие какие-то подарочки, небольшие приобретения, помощь свыше, да, какая-то небольшая, удачная такая, да, но вы пока это не сильно видите, потому что, ну, у вас тут внимание вот на какие-то сложности, которые перенес вам вот этот переход. Но вы все равно, вы в обновлении стоите. Ну, кто-то здесь беременный прямо, да, у вас новое что-то рождается, у кого-то новая идея рождается. То есть обновление, вы сами, или вы сами просто здесь вот по этой карте обнулились, обновились, вы новая, вы переродились. Вы смотрите, вот как построить вам новую башню, потому что в Ленорман башня это то, что мы строим, строим свою жизнь. Вот они, вот эти кубики, здесь вот светится этот шарик, вы свою душу видите, вы как-то хотите. Вот это вот объединение Земли, то есть материального мира с миром духовным, радуга. Это всегда, вот знаете, считали наши предки, что по радуге, радуга, когда приходит на землю, да, омывает, вот всю грязь смывает после дождичка, радуга приходит, это высшие силы, вот ангелы спускаются к тебе по ним, и вот здесь вот какая-то связь, и вы видите эту связь в своем будущем, и вы готовы с этой связью теперь вот какие-то замки свои новые построить. А у кого-то это новая идея, бизнес новый построить, жизнь новую построить, еще что-то сделать. Смотрите, а стоит это все на опыте, на книге, на открытой книге. Опыт вы громадный получили, да? Выросли очень сильно духовно. Вы посмотрите, через сложности, куда вы к высшим силам поднялись. Вот на Олимп, на самый, там, где боги живут. Вы их поняли, вы соприкоснулись через сложности жизни с богами. Ну, неважно, в кого вы верите, но мы все знаем, даже атеисты знают, чувствуют, во всяком случае, внутри, что есть что-то great power, какая-то сила, которая вот все вот это великолепие создала, да, вот, ну, мы живем, правда, в великолепии, это ж надо, это мы ежедневно видим миракл, мы видим чудеса этой жизни, как вот, что вот это, вот как оно так создалось, так интересно, да. И вот сейчас вы можете какое-то чудо создать, родить. Кто-то чудо ребенка родит. Вы же как, представляете, как Творец, как Господь Бог рождаете тело, создаете, вот оно строится у вас внутри, куда придет душа, спустится по этой радуге, душа от высших сил в тело вашего ребенка. Кто-то прямо вот рожать будет, да, тоже чудо какое-то создавать, кто-то жизнь свою чудесную будет создавать. Ой, интуиция какая. Интуиция очень хорошая, женская высоченная энергия. Но опять же, эта карта есть еще вот цикличность какая-то. Вам хорошо, то вам плохо, то вам хорошо, то вам плохо. Ну, видите, вы немножечко еще смотрите в сложности прошлой жизни, да? Поэтому здесь может иногда, я так хорошо себя чувствую, я прямо парю на крыльях, я чувствую единение с чем-то высшим, да? То иногда раз ушли, возможно, периоды просто какие-то, знаете, даже гормональные, да, наши женские, ежемесячные, сами прекрасно знаете, тоже могут творить с нами чудеса. Чудеса какие-то погружения вот в нашу внутреннюю глубинную сферу, где мы немножечко начинаем грустить. Это неплохо, это наши чувства. Мы их теперь не боимся, да, мы их можем прожить, мы можем понять, откуда эта грусть, почему. Опыт-то громадный уже, да. Вот что для вас Луна значит? Вот оно прошлое, да, вот здесь немножечко в прошлое бывает. Уходим. Потери были, просто потери. Я говорю, ну здесь вы, видимо, пока по этим мостам шли, вы могли многое потерять. Нужно же было отказаться от чего-то, чтобы выбор сделать, куда-то уйти в новую жизнь. Через башню пройти, через трансформацию. Кто-то внутренне трансформировался. А у кого-то, простите, вся жизнь рухнула, как этот карточный домик. Строил, денежки вкладывал. А куда это делось? В никуда. Пришлось это оставить, чтобы себя вообще не потерять, правильно?
Ну, давайте смотрим, что вообще за перемены здесь идут. Что за перемены здесь идут? Давайте спрашивать высшие силы, что за перемены здесь идут. Что у вас тут идут? Трансформация. Вот смотрите, вот кто-то все еще поглядывает в прошлое, да, у вас периодами. То есть, то здесь, возможно, трансформация будет. Прошлое совсем умрет, его не будет больше. Вы окончательно родитесь, да. Может быть, вот только сейчас рожаете сами себя, а тут уже окончательно родитесь. Кто-то родит свое дело, да, трансформируется внутренне, родит свое дело. Потому что умирание – это всегда рождение. Как я уже сказала, перемены – суть постоянства. Постоянство – суть перемен. Даже физическая смерть – это не смерть, потому что душа бессмертна. Это новый этап жизни души, потом рождение в новом теле и цикличность. Да? Никогда ничего не заканчивается. Перемены. Ну, прям перемены идут. Ой. Карта рода, карта силы рода. Кто-то здесь возьмет родовую силу. Слушайте, а кто-то, может, с мертвыми будет работать. Кто-то осознает и примет свою силу работы с предками. Смотрите, 2 карты предков. Вот это да, как интересно. Кто-то может в эзотерику по этим картам даже пойти. Вот эту вот свою мощь приобретете через единение с высшими силами. Потому что вот это древо Сефирот, Сефиры, да, это вот Бог разъединился на мужское и женское начало. И там процесс проистекания, да, вот наработка опыта вот этого материального, вот эта нижняя сефира, это как раз материальный опыт, который мы преобразуем и возвращаем обратно Господу Богу опытом, потому что Вселенная расширяется за счет нашего опыта. Он бесценен вообще просто своим существованием. Даже получая опыт, вы огромную ценность и расширение божественной энергии даете. Потому что, я говорю, вот изначально Бог, он разделился на 2 энергии, на противоположные. А соединить противоположные очень сложно. Мужчина и женщина, добро, зло, счастье, несчастье. Вот эти 2 разные энергии, они только в материальном мире есть. И вот где мы собираем опыт, мы потом Богу же и возвращаем. Из-за этого идет расширение энергоинформационного потока, слоя тоже, который как раз я вот с вами и читаю, тарологи, эзотерики, практики, они как раз в хронику Акаши входит. Акаша – это опыт всех живших на свете людей, всех существ вообще, всего. Потому что опыт жизни есть у любого материала. Материя – это же божественная энергия, на которую намотана информация. Структура информации. Чем информация плотнее, тем тяжелее материальный объект. Он уплотняется, информация, и материализуется. Поэтому я говорю, мысли материальные, чувства в начале, то есть наше единение с божественным, это через чувства. Первый опыт – это чувственный опыт, и мы говорим с душой, а потом уже идет мысль. Она очень материальна. А словом вообще убить можно. Почему заговоры так работают? Вот смотрите, кто-то здесь, может быть, примет силу рода, кто-то примет силу рода в построении бизнеса или семейных отношений, и они будут такие сильные, мощные, что вашим предкам здесь легко родиться будет, у них уже судьба легче будет, вашим детям, допустим, даже останется ваш бизнес какой-то, ваше дело, или вы передадите знания своим детям, и они дальше будут применять их уже в своем опыте, по-другому они возьмут ваш опыт, пропустят его через свою какую-то призму видения, ощущения. Мы же все разные, да, трансформируют ее в свой опыт, вы даете, и не бывает такое, ни одна жизнь не проходит даром, такого нету, как Бог может, простите, быть даром, да, ничего не стоит. Мы все божественные по своей сути, да, что бы вы ни изрекли, это уже, сначала было слово, Бог через слово создал материальную структуру, материальный мир, правильно, вначале энергетически, а потом уже вот появились мысли, слово, и вот он уже уплотнился и создал все остальное. Так вы ведь тоже, сколько мы тут общаемся, каждым словом, каждым своим чувством, мыслями и действием мы созидаем, мы творцы созидания, свою реальность. У каждого она своя, каждый по-своему это видит.
Здесь что-то такое грандиозное. У кого-то семейные отношения будут входить, очень серьезные, очень мощные. У кого-то это серьезный бизнес-проект. Люди к вам будут однозначно слетаться. Тут вот на такую энергию, на мощную, на родовую, от рода, я же говорю, кто-то может принимать. Тут люди всегда под сень ваших листьев будут. Кто-то за советом, кто-то за помощью, кто-то за вашими услугами. Я уж не знаю, мы же в разных, да, имея даже один и тот же талант, то мы его применяем по-разному, да. Кто-то, вот даже талант, например, переносить информацию, разговаривать через слово, переносить информацию. Вот тарологи, да, у многих есть талант через слово переносить информацию. Ну, кто-то второй ее переносит, кто-то идет в зависимости от его устремлений, чувств в политику работать, чтобы за ним толпа народу пошла. Кто-то через слово поэтом становится, кто-то, ну я говорю, талант может один, а по-разному применяем, да. Видим жизнь по-разному, да, меняем мировоззрение людей, а кто-то просто рисует картины и передает чувства через эти картины, эмоции. Ну, все вот так вот, девочки, просто хотела сказать, что еще здесь идет у вас. У кого-то сообщение, возможно, дорога, тоже принесет неплохие эмоции, что-то хорошее узнаете. Какое-то сообщение, какая-то информация придет. Может, от высших сил опять, смотрите, да, у нас радуга. Тут будете искать себя, да, вот здесь вот объединение темного и света, ну, дуальность, да, вот она маска ваша, вы будете искать себя. Кто же я в этом мире? Вот у меня есть талант, или искать талант будете, вот как я хочу, например, талант свой проявлять через лунную стихию или через солнечную вовне, да, быть внутри больше себя или светить больше наружу. И проявлять темные стороны или светлые стороны, да, и вот оно идет. А вот здесь вот озарение от Бога, здесь вы будете принимать, как себя показывать в мир, да, через какие. У нас много же, мы можем маску мамы носить, ну как маску, ролевые, да, вот такие. То есть здесь будете искать, а кто же я, куда мне вот войти, да, сегодня такая, завтра другая. В обществе я веду себя определенным образом, в обществе проявляюсь любимыми, еще каким-то, только они меня могут знать такой, да. А профессионал, как я могу, а может быть в профессионализме я могу объединить свое солнце в прямой позиции, луну в прямой позиции, и как выдать, да, вот из третьего глаза, из потока, да, единение с высшими силами, со своим родом, что-то такое грандиозное, кому еще и не снилось, да, что-то вообще, кто его знает. Здесь поиск себя я больше вижу, через получение, вот, принятие новой себя, да, вы заново рождаетесь, но у вас все еще остается какой-то опыт прошлый, да, но он вас сильно сделал. И вот здесь вот себя новую вам же тоже надо понять, познакомиться с собой. Вот как вот, да, энергетически внутри вы переродились, вы другая уже. Вот другая, может быть, здесь какое-то сообщение, предложение получите, и будете думать, стоит ли мне это, не стоит, стоит ли мне, подойдет ли мне эта маска, да, допустим, общение на публику, да, потому что здесь люди к вам будут идти. Или я не хочу, она мне дискомфортна, она не моя, да, я не хочу ее как-то вот одевать. Хотя вы можете любую сторону, да, примерить. И темненькую, и светленькую, и всякие, да, и сразу 3 и 10 вместе. Познание себя так больше понимаю. Ой, ну мудрость. Мудрость, тут кто-то точно в магию, в эзотерику, в практике пойдет, а кто-то просто мудрые советы давать будет. Карта ведьм, кстати, кто-то будет здесь заниматься. Я же говорю, здесь может быть связь с родом, работа с родовыми энергиями, с темным вот этим подсознанием. Все психологи, тарологи, практики,
вот те, кто работают с людьми, у вас все равно, вот те, кто работают с людьми, у вас все равно есть талант психолога, интуита, да, такого. Вы чувствуете людей, вы знаете, как ответить. Можете одну маску одеть, смешливую или, например, грустную, да, понять, принять через ощущения людей, трансформироваться, да, мимикрировать под ситуацию. Но здесь вот что-то такое, или просто мудрость, может, мудрость, да, как учитель будете передавать, но так, чтобы никто не видел, да, чтобы у людей мнение о себе не... Вот кто-то меня поучает, да, поучает, потому что совы все-таки, они до такой степени мудрые, их никто не видит, да, они в темноте, они с подсознанием работают, передают, и люди как бы думают, о, я сам, я вырос, да, вот вы как бы раз так пазл дали, другой дали, и никто и не заметил, а у людей счастье, гордость, он нашел ответ, и вроде бы никто не помог, а вы сделали, да, вот такая невидимая может быть работа, а может здесь магическая невидимая работа, энергетическая, да, когда никто не видит, а все меняется вокруг. Смотрите, ну здесь внутренний все-таки поиск себя я больше вижу. Ну, у всех по-разному, конечно, проиграется. Вы сами на себя подстраиваете, да. Профессию, может, какую-то новую выбирать будете, новый поиск себя, да. Тоже здесь карта движения, переездов, перемен работы, места жительства. Может быть, будете, стоит, не стоит мне эту профессию, да, брать, подходит, не подходит для меня вот этот тип поведения, как я должна себя вести, может, руководящая должность или кому-то советы давать, да, работать с людьми. Кто его знает, может, вы ну, куда-то пойдете преподавать или еще что-то. Так, давайте посмотрим, что именно случится. Вот теперь событийный ряд, посмотрим, что здесь случится в вашей жизни за счет этих перемен, которые у вас уже в скорости на пороге, что случится. Девочки, ну кому-то здесь встреча с мужчиной идет. Ой, опять мужчина, помощник. Заботу какую-то чувствовать будете от кого-то. Даже два мужчины, может быть. Сейчас буду раскрывать. У некоторых может быть два мужчины. Будете ждать, выбирать, присматриваться к одному, к другому. Один такой будет повелительный, да, вот командир такой, да. Может быть военный. Его вы чуть попозже, наверное, встретите. Девочки, может быть, вы даже знаете этих мужчин уже, да. Тут я не вижу прямо что-то новое, но кто его знает? Вот это вот подарок. Кто его... Давайте раскроем просто. Сейчас я возьму вот эту виконскую колоду. Так, спокойные вечера. Здесь вам предрекают замужество, но через длительное какое-то выжидание, присматривание к двум людям. И тот подарок, и этот подарок. Может быть, вы здесь себя выбирать будете. Мне нужен вот такой мужчина или мне нужен, допустим, поспокойнее, такой рассудительный, более как друг, да, вот такой какой-то как соратник. Или такой, ох, бравый ковбой, да, бравый полковник, немного... жестковатый, да, в приказном тоне, но они оба вам будут, скорее всего, нравиться, потому что карта подарка между ними падает, да. Я думаю, вот здесь вот закрывает, в начале встреча произойдет, и вы, наверное, будете думать, и тот, и другой подходит чем-то, да, но я буду выжидать. Что вы здесь выжидать будете? Тут явно с мужчинами что-то связано. У кого-то здесь встречи произойдут. Девочки, кто пишет, что встречи не происходят, сидите дольше дома, да, ничего не делайте, так они и не произойдут. Просто бывает, вот я уже 10 лет, да, никто ничего, но общаться-то надо с кем-то. Узнавать-то как-то людей надо. Вот здесь вот даже по картам выпало не сразу. Будет возможность, но вы смотрите, как выжидать будете, да, присматриваться. Но чтобы они появились-то как-то общаться надо. Потому что по раскладам кто сразу пишет, и встретились, и замуж вышли, и уже переехали, и все. А вот кто-то, ну вот, у одного таролога, у другого смотрю. Так вы, может, сидите и вообще просто ждете, даже не встречаясь. А как тут тогда? Так, что выжидать будем? Ну, когда страх выбора пропадет. Страх выбора, а чего будете бояться-то выбирать?
Ну, сближение вообще просто с другой энергией, как я вам говорила. Бог разделился на... Вот, может, вам вот для брака как раз и придет. Вот энергия разделилась на мужское, на женское начало, да. И вам тут страшно будет, ну вот опять, да, мужская эта энергия, зараза, нужно тут все понять, принять, опять к ним привыкнуть, да. Стоит, не стоит, стоит, не стоит, не начинать. Долго будете наблюдать, короче, за мальчиками, за своими. Возможность у вас у всех 2 раза познакомиться, смотрите, здесь в ближайшем будущем. И причем 2 хороших мужчины здесь идет. Из-за того, из-за другого можно замуж выйти. Да, думаете, нужен вам этот опыт, да, роста души в отношениях? Здесь опыт роста души. Вот так вот мне не хватает мужчины, вот так вот вам его дают. То есть у вас целых 2. Не у всех, конечно, да, но у многих будет возможность. Может, первого вначале встретите, да, а через какое-то время, через какой-то цикл и другой еще будет. У некоторых, кстати, вот это уже бывший. Может быть, да, может быть муж ваш, а потом вы другого встретите и из 2 будете выбирать, потому что, ну, разные смотрят, кто-то замужем думает разводиться, не разводиться, а тут еще встреча будет. Но, во всяком случае, вот эта вот карта, здесь мне не хватает чего-то, карта нужды в ком-то, да, скорее всего, в мужчинах, потому что мы сюда расклад докладываем. Вот, нужда пропадает, но вы сидите долго думаете, стоит ли мне идти в этот духовный рост, потому что 2 энергии разные. И когда мы, как сказать, в гармонию, да, объединяемся, вот эта вот карта гармонии, карта умеренности, да, но это 2 разных энергии, они же сталкиваются, прикиньте, огонь и вода, шипят. Не по-другому не может. Мужчина и женщина, они разные. Вы такие думаете, ой, надо ли мне расти вот через вот эти преодоления, находить этот компромисс между водой и огнем, да, чтобы вот что-то из этого красивое, чтобы не лед получился, да, когда вы заблокировались и разбежались, а когда вот получилось что-то такое красивое, прекрасное, такой парниковый эффект, когда там растет, все пахнет, цветет, вот когда жизнь зарождалась, да, огонь, вода, да, там вулканы, эти все страсти, ну, было столько пара много, вот парниковые эффекты, было очень много разных разновидностей, всяких, так сказать, организмов, микроорганизмов, растений и того и всего, но при этом же надо вот находить вот эту золотую середину, чтобы и вода, и огонь могли вместе существовать, и вот парниковый этот эффект для роста давался бы, да, опыт собирать. Здесь вы будете об этом думать. Давайте посмотрим, что вот за первый вот этот мужчина. Но я говорю, тут у некоторых может проиграться или после окончания брака это новый мужчина, или это ваш незаконченный брак, у кого он все еще не законченный. Тут и мужчина может меняться, говорить, что я тебе помогу, все нормально будет. Да? Вот да, бывший у некоторых может проиграться. Или после развода появится. Да? Для некоторых после развода появится. С чем идет, давайте посмотрим. Чтобы вы взглянули на мир мужчин по-другому, да, переступили через свои внутренние страхи. Вот она карта. Вот она карта кармы, опасений, кармы, женской кармы. Что за второй мужчина? Кто вы, мужчина? Скажите нам. Так. А этот после разрушенных отношений. Бравый парень прискачет. С чем идешь?Ой, с чем идешь? Чтобы вы поняли, что вы настоящая женщина. Показать, так сказать, вам ну такой гусар, да, будет вам тут баллады сочинять, сражаться за вас, чтобы вы поняли, что вы женщина, чтобы вы увидели свою ценность, чтобы у вас, кому-то прямо брак дать, брачные отношения, то есть здесь мужчина вам даст понять, что вы огромная ценность. А здесь вы будете переживать, надо, не надо, да, вот через страхи пройти, но мужчина как опыт идет какой-то.
Ну, у некоторых это правда прошлый мужчина, бывший. Может быть, да, у некоторых и так, девочки. Ну, вот что, многие же, да, смотрят расклад, тут сложно сказать. Свою ситуацию подставляйте. Если вы своего прошлого ни в жизнь не примете к себе, так у вас, значит, точно не он. Потому что вы же все равно выбираете. Вам хоть его засуйте, если вы не хотите. Правильно, вы же его не примете. Значит, для вас это точно не прошлое, если вы так в себе уверены. Хорошо, давайте смотрим. Что изменится именно? Что же здесь изменится? Берем колоду Кельтский или Норман. Что же здесь изменения? В каких сферах жизни у вас происходят? Ну что, совместное проживание, дом. Кто-то, может быть, купит жилье, покупка нового дома. Или если вы не дома, возврат в свою страну, приезд. Ну, здесь чаще всего проживание совместное с кем-то, стабильность, спокойствие, дом, благополучие. Тут многие замуж выйдут. Или объединяться с мужчиной. Объединяться с мужчиной. Будут жить. Ну, здесь однозначно, вот это вот точно ваша карта интуиция. Что у вас здесь интуитивное видение, мудрость, какое-то это меняться будет, ваши внутренние изменения. Однозначно через информацию. Здесь огромная информация какая-то, а уж у кого она пойдет через род или через каких-то учителей. Возможно, вы сами будете давать информацию и, кстати, купите жилье или в новом доме вы будете давать информацию. Для кого-то это офис, в котором вы будете передавать информацию. Ну вот оно, ваше новое начало. Что изменится? Рождение ребенка для некоторых однозначно, да? Для некоторых рождение вашего нового проекта будете собирать прибыль. Понимаете, вот она, будете собирать прибыль. У кого-то однозначно вот эта вот карта нового проекта. Возможно, со сменой места жительства тоже связано. Но не всегда, не всегда. Кто-то просто будет отработать из дома. Вам будет ваш новый проект как детище приносить, как говорится, золотые куриные яички. Да? Может, совиные, если вы ведьма. Если вы не ведьма, то значит не совиные, а просто золотые яички. Да? Хорошо. Что здесь изменится? Ну, прибыль пойдет первоначальная от вашего нового проекта, да. Ну, если это рождение просто ребенка, тоже прибыль пойдет. И как это? Объединение семьи, прибыль вашему роду, прибыль роду вашего мужа, прибыль, которая потом впоследствии тоже вам даст прибыль. На все надо вот в таком ключе, в более широком всегда смотреть. Это огромное дело родить ребенка. Вырастить ему, дать знания, свою энергию любви. Что здесь еще изменится? Девочки, ну счастьечко, приятные новости. Ну, какое-то умиротворение. Понимаете? Ну, вот поле цветов. Вот как вот вы заходите и так, ах, как хорошо. Вот такое приятное чувство от жизни будет. Как хорошо. Как благоухает моя жизнь, как я радуюсь простым цветочкам, ромашкам, травке, запах, птички поют. Хочется вот так вот лечь и сказать, Господи, как хорошо-то, да? А такие мелочи, я так рада. Ну, прекрасные такие, приятные эмоции. Часто бывает, кстати, тоже встреча с вашим, может быть, любимым мужчиной. Если у вас вот здесь вот мужчину вы никакого не выбираете, это тоже может проиграться как встреча с очень приятными людьми, человеком, мужчиной, который, да, предоставит вам очень приятные эмоции, такие, как приятно мне с тобой, вот как мне приятно с тобой общаться. Кстати, новое вот это вот также может показать, что с новым человеком встреча. Ох ты! Ну точно. Девочки, ну вы здесь... Вот ближайшее будущее, никто здесь без мужчины не останется. Смотрите, и вот здесь вот точно новый мужчина. 100% новый мужчина, про которого вы будете думать, как мне с тобой приятно, мил человек. Вроде и разговоры простые, да, ну обыденные разговоры. Ромашечки, да, это букетик такой, это не помпезные какие-то цветы, алые тюльпаны, розы, которые там сексуальную какую-то эту. Нет, здесь такой вот
как родной, знаете, вот родной, милый человек сердцу. Так приятно, и это новый. Может, вы его на свою вот женскую энергию, мудрость какую-то притянете. Возможно, у кого-то на работе этот человек, да, появится. Вот что здесь изменится в вашей жизни, ну, войдет мужчина новый. 100%. Может, просто познакомитесь пока как дружба, да, вот часто очень приятную такие дружеское отношение показывает, очень приятно. Человек прям родной будет казаться. Серьезно к вам относиться будет. Ой, умный какой, умный, рассудительный. Пока на брак дорога перекрыта. Но я говорю, здесь возможно, с дружбы начнется. Долгое, приятное общение. Почему на брак дорога закрыта? Присматриваться, что ли, будете? Выстраивать энергообмен, не хотите покидать свою зону комфорта. Да, ну, ваши эмоции. Долго не захотите сердце раскрывать. Вот и вся история. Ну, вот такая. Как-то сомневаться, что ли, будете. Приглядываться к мужчине. Ну, правильно. Надо приглядываться. А если всем три прямо тут, ну, к троим приглядываетесь, что какая разница? Пусть они все три будут, приглядывайтесь. Это ж не значит, что со всеми сразу жить надо. С тремя, да? Заводить себе мужской гарем. Приглядываться-то можно хоть и к 10 прям сразу же. Узнавать их получше. Ну, чтобы вы приняли решение. Мужчина идет с тем, чтобы вы приняли решение сами для себя. Ну, ладно, давайте посмотрим на итог всего этого великолепия, да, выпало, которое вам, что здесь в итоге. Для вас-то, для вас именно смотрим, девочки, что же для вас тут в итоге. Вот, девочки, ну, как глоток живой водицы, да. Вот придете к чему-то, которое вас будет наполнять. Для многих это новое дело, для некоторых это новый мужчина. Пока не вижу брачных отношений, но, видимо, длительное время вы присматриваться к нему будете, но очень приятно вам будет с ним разговаривать на обычные простые темы. Вот простые, когда можно, знаете, слушайте, правда, маски не носить, а уже вот какая я есть, такая я есть, да. Как глоток живой воды. То есть по жизни, да, идти, у нас жизнь, как говорится, всегда меняется, все течет, все меняется, да, я вам об этом сегодня напоминаю уже 10-й раз, но и плохое, и хорошее бывает, а вот тут вот или новое дело ваше, как глоток, да, живой водицы будет, то ли мужчина, для кого-то будет это как глоток, а для кого-то и то, и другое, так что, девочки, вот, пожалуйста, если не будете прятаться в клозете, да, в шкафу от мужиков, не сидеть там у себя на кухне, да, только думать, смотреть на них в окошко, то мужчины у вас придут, с одним поговорите, с другим поговорите, с третьим, ну, даже просто для разнообразия, что б не поговорить-то, что сидеть на кухне, да, все время, да, прятаться на работе, на кухне, на работе. Ну что за жизнь такая? Выйдите, поговорите с мужчинами. Попробуйте энергообмен восстановить. Ну или просто вот пусть они как клиенты идут. Разговаривайте и разговаривайте. Заодно и деньги вам нести будут. Будете смотреть на энергообмен, да? Девочки, кто знает, может вы парикмахерскую открываете для мальчиков как раз, да? И мужские, и женские стрижки. Вот пусть ходят, будете общаться. Благодарю вас, что были со мной. Ставьте лайки, пишите комментарии. Вам не сложно, мне будет очень-очень приятно. Подписывайтесь обязательно на канал. Я буду ждать вас у себя в гостях. И до новых встреч!